Готовлю супер вкусный обед для мужа. Чтобы доска не скользила, кладу ее на чуть мокрую салфетку. Нарезаю говядину, белые грибы, лук и морковь. На разогретой сковороде обжариваю мясо и даю ему часик потушиться. В это время отвариваю гречку в сваче в течение 20 минут. Да, в вашей микроволновке тоже можно готовить любой гарнир, изучите этот вопрос. К мясу добавляю грибы, овощи, кусочек сливочного масла и зубчик чеснока, соль, перец и молотый черный трюфель. Покупала я его в ГУМе в гастрономе, но есть на маркетплейсах. Хватает его очень надолго. Выключаю плиту, добавляю 20% сливки, и аромат получается бомбезный.